хай, ребята. Сегодня мы на канале Кристинка маленькая. Сегодня я с вами играем в цей, как он называется, в такую боку. <схе> <схе> ну да, обустраиваем тут домик, который я вам обещала. Видите, ребята, моя такая идея. Это будет комната старшей мелких ой, чувствую э, туалет и родителей скажите хорошо нормально э, я думаю то что тут будет такая кровать ну сейчас, за это думаю ты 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 нормально. Так. Так. Дымимся веков в одну сторону. Ну, я как всегда, знаете, там. Так. Так. Да, вообще классно. Классно. Эм. теперь нам надо столик. Столик у нас будет вот такие. У -у -у. Так, кресло. Кажется, что такие можно. Да. Чуть-чуть туда, чтобы было место для дивана. Это мы то, что можно поместить. Ну, например, да. Да, как раз нормально. Э, лампочки, потому что чтобы было э, угу. М -м -м -м. Ну, вот так, вот нормально даже, знаете. Ой, -мо-мо. Нормально. Эм... Нет, ось цю лампу мы... Мы убираем. Так. Э, ось лампу мы вставляем назад. Мне кажется, что она поярче, но я уже не помню. Мне, честно, без разницы. Главное, чтобы устроить. Э, Точно! Для собаки. Я кем могла забыть. У них же две собаки. Ай-яй-яй, я, Кристина, как я могла, могла забыть? Я не знаю. Так, дальше. Дальше нам надо телевизор, конечно же. Ой, куда? Мне надо Спанч Боб. Не, ну вообще, знает, и гуся она любит тоже, и, и Кити. Kitty. Кити она просто обожает. Так, ребята, это да. я сяду. It's good. Шкаф Шкаф <звучит> О, ты прям А это? Теперь типа для мелких не ну, потому что мелкие, типа <плеск> Некоторые и добрые свою некоторые не добро. Некоторые вообще маму и папу не слухают, так что слухайтесь. Да-да. Не сейчас точно снять вместе. Так, теперь туалет. Нормальнее, наверное. Ну, тоже нормально, мне кажется. Что... Кстати, тут еще с мужикой туалет. <связываю> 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 так. Нормально. Зеркало, ё так, ребята, я даже не знаю, какие симколы. Ну, я... Ну. Вообще, я не знаю. Нормально. Ну, тут еще есть как бы бейбик. Так что, как бы... Сюда, туалет. Нормально. А... Кстати, ребята, можно быть и так. Лёцей. Ну, нормально, вот у меня нормальные туалетки. Так, для детей. Для детей. Не. Угу. Угу, полотенчиком. Ага, да, ага, ага памперсы тоже надо. М -м -м, нормально я бы. Вот тут поставим стиралка. Да, вообще идеально. Класс, мне нравится. М -м -м.

Ребят, помогите, что ли? Я что, я даже сама? Не-не-не-не. Я сама не буду. Ладно. Вот такие. Нормально. Сойдет. Сойдет нормально. Так, теперь тут оставим памперсы, полотенчика. Так, пылесос включим. И осталось родителя, э, ой, э, комната родителей. Она должна быть типа прилично. Она не будет приличной. Такая -то. Там бачила белый шкафчик, вот он. А, Такие била... Пас... Би... била... постель. А, вот, белый постель. Четруха. Вот такая есть. Мне такая нравится. Там. Детейная. Вам як думаєте, для чого ця кровать? Щоб спати чи ні? Бо я не понимаю. Так. Так. Угу? А ця мені кажеться, штука. Щоб... Не знаю. Не знаю, просто так буде. Нормально, взял mm. Тут а май по типа телевизор, дам. Ну, мне кажется, пятьдесят на пятьдесят должен быть. Mm. Кстати, телевизор у меня, кстати, любимый. А, и на чем почти конец. Сойдет. На уже конец и осталось игрушки поставить. Ось. А, ну да. Ну, надо. И тут Не, ну я просто знаете для красоты поставила, а то. Все, ребята. Um, всем пока, спасибо, что подавились мои видео, Подписывайтесь, ставьте лайкосики, чтобы не пропускать мои видео, вы будете, где вы будете, ладно, спасибо всем, что подавились мои видео, всем пока-пока.